Вітаю вас еще раз. Так, попросили меня снять так сказати, як воно пиляє. Тому почнемо. Ну, мелкий пиляет, воно, конечно, на отлично просто. Без питань, без яких напруг. Ось вот так. Так, теперь, возьмем потолще. Именно все же интересует всех... Давай по толще. Так, тут у нас 15 и 4. 15 и 4. как оно его справляется. Так, возьмем по толще. Так, тут у нас... Выходит 20. Ровно 20. но ну, если вот так чуть-чуть взять поддали 19,8. Ну, будем считать 19, пусть тут 21 вышло. Ну, считаем 20. Вот это у нас 20. Вот такая палочка. С трудом. Идет с трудом если на скасок ну на косок ну уже 20 у нас идет с трудом ну я вам скажу что э, тут показывают э, 30 миллиметров это не значит что все 30 миллиметров надо сюда всунуть это значит что просто лезу открывается на 30 миллиметров так ну что теперь у нас попробуем эту палочку ну 20 вы бачили, 20 уже пиляла с трудом. Тут у нас ну, тут потолще видим Так, тут у нас 26. Ну, мне кажется, 26 уже не видно. Ну, подивимся. Ну, с пятого раза взяло 26. Ну, це теж. Тут у нас 20, зараз поміряємо. Задвічі, задвічі ми відрізали у нас скільки? 23. Ну, за два рази відрізали 23. Ну так. І оце у нас саме, мабуть, то що. Подивимось. 21,7. Ну, в принципе, будет резать с трудом. Поэтому пробовать вот таке не буду, бо вот таке уже иде дуже важко секатору. И воно вот такие мені на отаке діло у мене є пилка. Дуже хороша, гарна пилка. А отакі, то що мені надо, без питань. Вот так работает этот секатор. Всем